Здравствуйте, мои дорогие подписчики! Рада вас приветствовать у себя на канале Украшаем кремовые торты. Сегодня я украшаю торт. Здесь у меня классический бисквит, сливочный крем, арахис и карамель домашняя, которую я варю сама. Ссылочку на карамель я оставлю в описании под видео. Это мой влоговый канал, на котором я готовила такую карамель. Переходите, смотрите. Также не забывайте подписаться на мой влоговый канал. Называется он «Хозяйка с Урала». Это канал о моей жизни и о жизни моей семьи. Бисквит испечен в форме размером 25 на 35 сантиметров. Вес готового торта получился у меня 4,5 килограмма. После того, как я нанесла крем на всю поверхность торта обычным кондитерским шпателем, у меня шпатель вот такой вот, им я работаю уже более 7 лет. Он у меня в моем кондитерском арсенале самая, наверное, первая нужная полезная вещь, которую я приобрела. И вот по сей день он мне служит. Весь торт сбрызгиваю водой. Вода поможет сгладить все неровности. Шпатель не будет цепляться за крем, и крем не будет тянуться. Его будет очень легко выровнять. Докладываю крем там, где его не хватает, и просто заглаживаю палетой. Для сглаживания краев торта мне понадобится вот такой вот обычный самодельный шпатель из канцелярской папки. Его нужно сбрызнуть водой. Далее я беру вот такой вот зубчатый шпатель. Заказывала я его на Алиэкспресс. Стоит он буквально копейки, но он меня не раз выручал. В больших тортах иногда сложно выровнять боковину. Просто достаточно пройти зубчатым шпателем, и вот все замечательно. Далее я беру насадку с «Открытая звезда» 2 миллиметра и делаю вот такие вот небольшие узоры, завитки, как бы я сказала. То есть делаю по низу и слегка поднимаю уголки вверх. Потом уголки спускаются, и также иду по низу далее. Закрываю уголки вензелями. Дизайн этого торта мне прислали мои заказчики. Для примера они прислали мне мой же торт. Кстати, похожий торт, только в виде сердца, есть у меня на канале. Когда я закончу украшение торта, вы вспомните этот торт и поймете, о чем я говорю. Далее мне понадобится вот такая вот интересная насадка. Она для различных узоров, обрамлений. Номер у нее 87. Покупала ее как-то в кондитерском магазине. С одной стороны у нее зубчики, а с другой прорезь. И держа эту насадку прорезью к себе, зубчиками ближе к торту, вот такой вот волной делаю каемку, потому что расстояние по подложке очень маленькое, и здесь не сделаешь большой бордюр. Далее я прохожусь по верхнему краю торта, держа насадку более узкой частью к себе, а с зубчиками вовнутрь торта.
С краю, где будут у меня располагаться цветы, делаю небольшую такую возвышенность из крема, для того, чтобы цветы были более объемными. Краситель использовать буду фиалковый. Насадка номер 122. Далее я окрасила сам мешочек. Немного его подрезаю для зелени. Зелень я буду делать без насадки пока. Цвет зелени у меня лаймовый, так как у меня закончился обычный зеленый краситель. Обычный зеленый будет менее такой яркий. Отсаживаю немного крема на гвоздик. Надуваю вот такой вот небольшой конус. Розочки у меня будут маленькие, поэтому и насадку я взяла маленькую. На выходе она 18 миллиметров. Вогнутую часть насадки я держу к себе лицом. И я так привыкла, что лепестки я делаю всегда поворачивая от себя, то есть снизу вверх. Вот такой вот закрытый бутончик розочки у меня получается, маленький. Делаю небольшие вот такие листики и переношу цветок на поднос, где он будет ждать своего часа. Делаю еще такие цветочки. Цветочков у меня будет много, и все они будут вот такие мелкие. Но раз заказчики так хотят, то я так и сделаю. Вы все знаете по моим работам, что я люблю более объемные цветы, более большие розы, большие пионы, большие, ну не знаю, георгины. Я не знаю почему, у меня такая любовь к большим объемным цветам. Белковым кремом их делать очень удобно. Всегда больших насадок у меня много. Ну, раз в этот раз делаю маленькие, значит маленькие. И все цветы у меня должны быть одного цвета. Краситель у меня, напоминаю, фиалковый. Девочки, много задаете вопросов по белковому заварному крему. Давайте проведем прямой эфир. О времени этого эфира и дне недели давайте напишем в комментариях. Кому когда будет удобно. Мне тоже хочется, чтобы больше зрителей посмотрело эфир. Жду от вас комментарии в описании внизу под видео. Определимся со временем по Москве и с днем недели. Вот столько розочек я уже надела и буду переносить их на торт. Цветы располагаю так, как считаю нужным. Цветы будут идти каскадом в нижней части торта. Ну, для кого-то это нижняя часть торта. Если торт перевернуть, конечно, другой стороной, то это будет верхний правый бок торта. Ну, в общем-то, для меня это получается нижний край торта. И теперь с помощью мешочка, который я подрезала, делаю вот такие вот листики всем розочкам. Дальше с помощью насадки трубочка отсаживаю вот такие вот вытянутые конусы между цветов. Впоследствии на этих конусах будут располагаться такие белые бутончики.
цветы будут напоминать гипсофилу. Крем можно сразу было окрасить в зеленый цвет, либо, как я, вот так вот припылить просто сверху китайским порошковым красителем. Далее беру вот такую вот насадку «Закрытая звезда» и с помощью ее делаю вот такие вот, отсаживаю звездочки по всей поверхности этих конусов. Цветы такие будут напоминать гипсофилу, ну или какие-то другие, там, не знаю, белые. Я беру листик, галочку, насадку, вот такую вот маленькую. В зеленый крем я добавила немного красителя, называется лавровый лист, чтобы цвет получился такой более оливковый. И добавлю еще лепестков. Немножко где-то даже подергивающими такими движениями, чтобы лепесток получился немного резной. Каждой розочки оттеняю центр вот с помощью вот такого китайского красителя. Девочки, часто спрашиваете, где я их покупаю. Беру я их на Алиэкспресс. Их хватает очень надолго, прям очень надолго. Ищите на Алиэкспресс, называется фруктовая пудра. Это сливки, смешанные с красителем. На пустую часть торта добавлю немного вот таких вот сахарных бусин. Они похожи на жемчуг, чтобы торт не был голым. Такие бусинки очень любят детки. Ну вот и все. Буду заканчивать свое видео. Если вы хотите прямой эфир по белковому крему, напишите мне в комментариях под видео. Я обязательно его проведу. С вами в прямом эфире познакомимся, кто меня еще не знает, обсудим все нюансы, посмотрите по времени, как это, что, сколько это взбивается, чтобы у вас не было лишних вопросов. Ну, от вас, в свою очередь, жду лайки, комментарии. Всех люблю, всех целую, всем до скорой встречи на моем канале. Всем пока-пока!